Здравствуйте, наш мозг постоянно фильтрует некий шум, чтобы мы не сходили с ума. Но именно в тишине скрывается целый мир. Давайте его откроем. Сейчас закройте глаза всего на 15 секунд. Отпустите громкие и очевидные звуки. Теперь попробуйте услышать самый тихий, едва уловимый звук, который вы можете заметить вокруг. Это шорох, гул, биение сердца, может быть, какую-то вибрацию. Что это? Просто отметьте это без оценки. Это упражнение учит тонкой настройке слуха и возвращению здесь и сейчас через канал звука. Чем полезна эта практика? Мгновенно прерывает внутренний диалог. Слух – это мощный канал, перехватывающий фокус вашего внимания. Она тренирует непроизвольное внимание. Вы учитесь замечать то, что обычно игнорируется и скорее воспринимается как некий фон. Она расширяет сенсорный опыт. Мир становится объемнее и интереснее, когда вы слышите не только что-то очевидное, не только то, что вот на поверхности. Эта практика снижает тревогу. Концентрация на внешних нейтральных стимулах – один из самых мягких способов заземления. Эта практика развивает восприятие без оценки, чтобы вы учились воспринимать мир без оценки. Вы учитесь просто отмечать факт звука, не деля его на приятный, раздражающий, хороший, плохой. Попробуйте это упражнение прямо сейчас, остановив это видео, а потом поделитесь в комментариях, какой самый тихий и самый неожиданный звук вы обнаружили вокруг себя. Изменилось ли ваше состояние после этой 15-секундной паузы? На этом все. Пока.